Доброе утро! Сегодня мы улетаем. Сейчас уже 12 часов. Сегодня в 4 часа мы выезжаем в аэропорт. И вот степень готовности моего чемодана. Просто мастер-прокрастинатор. Давайте, как обычно, сделаем немного магии. Да, так-то лучше. Дашка мне тут кофе принесла. Посмотрите, какой красивый стакан весенний уже такой. Мы собрались, сейчас готовы выезжать. Сегодня мы в такой синей гамме. Там внутри парусная клади. Они едут в Сеул внутри. Вот, чтобы можно было что-то еще купить там. Все такое. Чемодан, кстати, достаточно легкий. Ну, хотя этот не очень мой. Вот. И скоро вот сейчас уже выходим. Сначала мы летим до Алматы. Там 2 часа у нас трансфер между рейсами. И далее уже до Сеула. Надеюсь, никаких задержек, ничего не будет. Но вроде бы погода ясная, хорошая. Поэтому будем надеяться, что все будет хорошо. Так что отправляемся с вами, ребята, в путь. Погнали! А такой вот тут терминал внутренних рейсов. Такой вот тут небольшой лаунж. Заняли какие-то лежаки буквально. Ой. Идем на посадочку. Какой туман. У меня дежавю. Такой знакомый аэропорт.
Концептуальненько. Иностранцы. Ну что, мы прилетели, ждем наш багаж. Очень классно снова сюда вернуться. Идем забирать наш Сеул пас и, наверное, покупать еще сим. Вот, пришли сюда симку, роутер брать. Такой вот у нас роутер будет. Ты понимаешь, что ты в Корее, когда здесь в аэропорту играет музыка. Ну все, мы сели, едем сейчас в отель. Отель, кстати, у нас тот же самый. Чуть попозже расскажу, почему. Итак, мы заселились, рум-тур как-нибудь попозже. Сейчас пойдем купим себе еду в convenience store. Собственно, ради чего мы еще приехали как бы в Корею, да? Итак, небольшой обзор покупочек, что мы купили в первую очередь, дорвавшись до магазинов convenience store. Ну, мы накупили кучу кофейка в таких вот пакетах. По сути, это то, зачем мы ехали. Вот тут с ореховый, черный, еще один ореховый, карамель макиато, лимонады. Сюда все это заливается. В прошлом году я показывала это видео. Офигенное банановое молоко, веганская версия для Даши. Какую-то взяла штуку попробовать, непонятные прецели со вкусом чесночного масла. Еще больше кофе. Меня подкупило название клубничный персик. Я уже заговариваюсь, не спала сутки. Даша себе взяла такие какие-то приколюшные киткаты, фруктовый бисквит, кукис энд крем. Я взяла какой-то, вообще непонятный сэндвич тайваньский. Вообще непонятно, что это, с чем он. Но он небольшой, поэтому взяла. Взяла самый любимый свой сэндвич с клубникой. Еще хотела взять с омлетом, но не было. Ну, собственно, вот так. И да, вот такой вот у нас вид из окна. Пока так. Теперь отдыхать. Доброе утро. Ну, вернее, как доброе утро. Мы, как обычно, легли спать. На часах 17:25. Мы проснулись. И время сделать себе кофе. То, о чем мы приехали сюда. Пить кофе в пакетах со льдом. Я сейчас буду пить такой вот iced hazelnut. Очень вкусный кофе. Прям космический. Кофе в Корее — это прям особый вид искусства. А вот то, как я открываю упаковки, это не вид искусства. И еще, конечно же, мы добавим сюда банановое молочко. Божественно. Та-дам! Пить я это буду до ночи. Ну, cheers. И, конечно же, сейчас покушаю сэндвич с клубникой. Он очень вкусный. Я уже знаю.
О, обалденный запах. Зацените, какое здесь антироскомнадзорное окно. Чтобы вы ничего не сделали плохого, в плохом настроении, оно дальше не открывается. Я хотела сфоткать нормально, но вот пришлось вот сюда лезть. А красота какая, да? Короче, мы отдохнули. Сейчас время у нас 7:30 вечера. И пойдем на Едонг. Там походим, может быть, что-нибудь покушаем, купим. Вот. Я сменила пуховик на джинсовку с кофтой. Потому что это не Казахстан, и здесь намного теплее. Короче, пойдем на Едонг. Одна из самых крутых вещей в этом отеле — это лёдогенератор. Господи, это просто божественно. Кстати, в прошлом году мы жили с видом вот на башню Намсан, а в этом году живем вот на другую сторону. Вообще классное, конечно, чувство быть снова здесь. Прям немножечко даже ощущение, будто приехала домой. Хотя, ну, понятно, что какой дом. Ах, снова эта улица, снова эти места. Просто восторг. Кстати, я забыла рассказать, почему, собственно, мы снова остановились в этом отеле. Дело в том, что мы смотрели какие-то другие варианты, поскольку, ну, 2 раза в одном месте, да, не очень интересно останавливаться. Но дело в том, что не было нормальных вариантов, которые были бы не хуже этого отеля и не дороже этого отеля. При том, что надо отметить такую вещь, что этот отель за прошлый год подорожал в 2 раза. Мы заплатили в 2 раза больше, чем в прошлом году. Причем, мне кажется, стало чуть хуже. Например, в этот раз не было расходников в отеле, и было сказано, что они вообще убрали эту опцию, типа, хотите, покупайте отдельно. Ну, немножечко бред, но, опять же, других вариантов не было. Но, в принципе, я не жалею. Хотелось бы, конечно, что-то другое, но те варианты, которые были, они были настолько ужасные, что нет, спасибо, лучше мы пойдем проверенным путем. Просто эстетический кайф. Как я весь год поэтому скучала. Ой, посмотрите, какой тончайший месяц. Офигеть. Я такого не видела никогда. Прям очень красненький, очень маленький. Красиво. Меня так просто удивить и в восторг повергнуть. Вот. Месяц, этого достаточно. Красивые дома, Корея, кофе. Все. Кайф. Вообще, конечно, не факт, что мы сможем что-то на этой улице сейчас купить и поесть, потому что мы не смогли в аэропорту поменять тенге на корейские воны. Вообще не уверена, что они принимают эту валюту, поэтому пока именно в уличных, в этих всех лавках мы, ну, вряд ли сможем что-то купить. Ну, а магазины, нормальные кафешки, why not? Какой милый магазин! Какое все милое, как я поэтому тоже скучала. Какая милая юрта или иглы, что это? Какая прелесть. А, ну да, это иглы. Это мини-выпрямитель для волос, такая малютка. Прикольно. Прикольно. Ложечка, чтобы мешать в длинных стаканчиках что-нибудь. Красивая. Господи, какая прелесть. Это котик с рыбкой. Мне в голову пришла мысль привезти своей собаке что-нибудь. Это... Я пока поживу с этой мыслью. Это типа Орео для собак. Камбуча, которую делаешь самостоятельно. О, это кофейные конфеты. Господи, мне это надо.
А это мне надо на свое 30-летие. Какой хлебушек классный. Блин, мне это надо. Прям. Мы сходили только в один магазин, а у меня уже восторга столько, что просто весь прошедший следующий год можно им освещать. О, если я сюда зайду, можно сразу попрощаться со всеми деньгами. Отложим на потом. Хотели обменять тенге, но не нашли. Зато здесь можно обменять рубли. Вообще такое ощущение, что они по цвету выбирали страны и валюты, которые можно обменять. Людей, как обычно, просто толпы. И еды куча. Такую штуку я пробовала в прошлом году. Ну, так себе. Хочу взять такую штуку. Итак, купила себе такую вот штучку, молочное какое-то клубничное молоко и немножко поесть. Накупили себе еще больше кофе, еще больше камбучи. Наслаждаюсь эстетикой. Все, что я хочу делать в Корее, это жрать, пить кофе и ходить, глазеть на небоскребы. Все, оставьте меня в таком состоянии на все 10 дней. Итак, что мы еще купили? Даша еще купила себе такой кофе. Видите, разный. Я не знаю, зачем банану, у которого есть своя натуральная упаковка, еще упаковка, но как бы окей. Это, по идее, мой сэндвич. Даша уже такой съела свой. Я хотела просто яичный, у них они вкусные, но не нашла, поэтому вот такой вот с беконом и сыром тост пойдет мне на завтрак. Что еще? Купила себе какое-то такое вот молоко. Да, по внешнему виду, и что вы мне сделаете. Дальше купила себе тост. Стоп, да, это Дашин, это мой тост, он разогрет. Купила себе пудинг с зеленым чаем, банановое молоко. Правда, я их брала 3 штуки. Вот да, 3. А еще кофе. Такой вот черный, потому что его круто мешать с молоком. И хейзелнат ореховый. Анигири с тунцом, мой любимый вкус. Но это, видите, это я брала какое-то клубничное молочко без кофе в Старбаксе, чем-то похоже на йогурт, но более молочный. Ну, как-то так. Доброе утро. Но есть нюанс. Мы проснулись, смотрим на часы и понимаем, что сейчас у нас... Минуточку. Да, господи, сейчас. И понимаем, что сейчас у нас 2 часа дня. При том, что легли мы где-то в 1 ночи. Я еще выпила мелатонин, чтобы как-то джетлэг его не было, чтобы адаптироваться. Хрен там. Проснулись в 2 часа дня. У нас еще шторы были закрыты, а не блэкаут. Не выспались, и 2 часа, блин. Такого прикола у меня еще не было. Сейчас выпью кофе, я надеюсь, что это кофе из места, которое вообще кофе делает. Ну, посмотрим. Съем вчерашний сэндвич. Ну и что-нибудь будем придумывать. Блин, это оказалось не кофе, а что-то похожее на вчерашний Starbucks. Какой-то такой кислый, немного кисломолочный коктейль. Короче, дубль 2.
Безо льда, потому что, мне кажется, у меня уже горло начинает побаливать. Ну и не хочется прям холодный кофе. Этот у меня вообще не стоял в холодильнике. Ну, если что, лед-то всегда добавить можно. Безо льда прям намного меньше. Вот, кстати, тут есть инструкция, видите? Лёдик. У нас без лёдика. Ну, попробуем. Ну, что я вам скажу? Вкусно. Лайк. Тут на ресепшене стоит проигрыватель. Итак, вот мы и выбрались. Сейчас уже 3:30. Кстати, что прикольно, ребята не любят цифру 4, и вместо 4 у них F. Ну, F, мне кажется, еще более трагично звучит, но ладно, мемы они не знают. Кстати, у нас здесь на нулевом этаже отеля есть Starbucks, тоже прикольная тема. Ну, а мы себе сделали план сегодня и пойдем в музей. Плюс надо еще зайти в несколько магазинов, в том числе я хочу Starbucks Reserve купить какую-нибудь кружечку. Вчера сходили в обычный Starbucks, но там вообще ничего не было, поэтому, ну, посмотрим, в общем. Да. В прошлую поездку мы часто здесь завтракали, и здесь очень прикольные вкусные десертики, прям классно. Надо тоже в этот раз будет как-нибудь здесь покушать. Как мне красиво, вот максимально мой вайб. Я бы тут смогла жить. Итак, мы, в общем, нашли в TripAdvisor какой-то музей информационно-коммуникационных технологий. Тут находится. И сейчас, ну, пойдем, сходим, что ли? В общем, оказалось, что тут нужна бронь, поэтому мы здесь на месте забронируем на завтра. Короче, оказалось, что на ближайшие 2-3 недели музеи и туры там полностью забронены, и мы, ну, не успеем сходить. Блин, вторая поездка уже такая фигня. Короче, если вы собираетесь в Сеул, бронируйте все музеи за несколько недель, потому что иначе есть риск большой, что вы вообще не попадете туда. Мы собирались в другой резерв, но здесь под блоком оказался другой, поэтому зайдем сюда, глянем, что тут за кружечки есть. Господи, зонтик Starbucks. Какая прелесть. Какая кружечка. Прямо это в стиле цветения сада. О, какая милота. Ну, так себе выбор, если честно. А Даше понравился вот такой вот наборчик. О, это у нас набор для альтернативы. Такая керамическая воронка. И красивые. Жалко, я их не использую. Ну, этот Starbucks маленький достаточно, поэтому решили все-таки пойти в тот, что побольше, куда изначально собирались. И посмотрите, какая прикольная штука. Это что такое? Это что за лягушачьи чуйки? Тут животненькие. Это, что это? Это белки? Что это? Я не знаю, что это. Ой, здесь колесо, и там, наверное, белки крутятся. Очень прикольно. Голубь атакует белок. Мини такой зоопарк. Вообще забавно. Ой, это для них сеточка, чтобы они тут тусили и не выбегали. И голубь, которому тоже стало интересно, что здесь происходит. Симпатично. Видите Starbucks? А через дорогу еще один. Они реально здесь каждые несколько метров. Куда-то заболтались, шли. Вот тут такая в национальном стиле пагода.
Тут красивые стекляшки. Просто идем, кайфуем. Я, честно говоря, не люблю бесцельно шататься. Мне это кажется скучным, но здесь не кажется. Здесь реально идешь и впитываешь всю эту атмосферу. Вот у меня даже так в Европе не получалось, потому что там очень быстро становилось скучно. Но здесь не так. Итак, дошли до второго Старбакса. Тоже резерв. Тут выглядит попапочнее. Смотрите, какой-то Starlight. Может быть, здесь поинтереснее ассортимент, но мы что-нибудь все-таки купим. Почему этой кружечки кровоточат глазки? Что за хоррор? Вроде не осень. Сначала я подумала, что это вот этот Starbucks, он закрыт, но нет, здесь еще на втором этаже есть. Какие симпатичные такие, как Пати. Так, ну, видимо, здесь плюс-минус такая же коллекция. Кстати, тоже прикольные такие серии, которые по странам. Я их не коллекционирую, но симпатичные, да. Вот тоже какая цветастая прямо. Какие-то маскоты их. Какая милота. О, блин. Даш, купи. Это что такое? Господи, какой милый брелочек. Зонтик. Дашка вон себе такой присмотрела, зеленый в ее цветовой гамме. А это, кстати, как у меня кружка. Если вы смотрели мои прошлогодние видео отсюда, то знаете. Так, это что такое? А, это, кстати, это Стэнли. Я Стэнли только в ТикТоке видела американском. Это у нас фильтр красивый. Но я что-то даже не знаю. Особо-то и брать на самом деле что-то нечего. А я ожидала тут прям пошопиться. Нужна ли мне игрушка? Вот в чем вопрос. Красиво как. Слушайте, ну я думаю вот об этой кружке. Мне кажется, она интересная, но я не уверена. Или такая. Но они скучноватые, конечно. Вот это реально креативные кружки. Скошенные такие. И кофемолка. Хотя, честно говоря, больше мне нравится вот такая вот кружка. Такие прям интересного дизайна, необычного. Как будто их с какого-то клада откопали. Так очень интересно. Так, что у нас тут есть интересного? Sparkling Citrus Espresso, лаванда. Хочу вот это. Ага, thank you. Вот такой вот напиточек получился. Странно, он там был по слоям нарисован, без слоев, но окей. В общем, лавандовый такой вот. Ой, очень сладкий. Честно говоря, после прошлого года у меня ожидания от Старбакса были высокие, но что-то в этом году как-то скромненько. Это вот Даша делают кемикс, и кому-то еще делают воронку. Вот это кемикс, вот это воронка. Вот Дашке кофе приготовили. Кемиксы. For reading, here's Salvatore with
Chemex. Такая красота. На вот этом вот зерне Сальвадор, который вот здесь вот. Вот тут на английском карточке, что даже. Вообще карточки очень красивые, такие блестящие. И здесь классно, что написано не только история зерна, а география. Такого даже и я не знаю в Аэро, видимо, это какой-то там сорт, подсорт. И способ обработки — это мытое зерно. По идее, такое должно давать кислинку. В общем, я решила, что мне это очень надо. Кто жертва маркетинга? У кого теперь какао есть со Старбаксом? Лена, в этом году 30 годиков. А потом я решила, что какао одному будет скучно, и купила его друга Даши. Так что теперь у нас их двое. Детский сад. Так что теперь у нас Чунсик Дашин. А этого имя я не знаю, надо погуглить. Буду его по дефолту называть какао. Хотя они оба какао-маскоты. Будем играть как настоящие взрослые люди. Здравствуйте, какой вам кофе? Вы что, не видите? У меня уже есть кофе. До свидания. Смотрим сейчас музей, и я начинаю вспоминать, почему мы вообще никуда, конечно, не попали в прошлый раз. Как я уже сказала, тут, походу, вообще везде нужны брони сильно заранее. И на самом деле с туристической точки зрения это не очень удобно, потому что получается, что если ты не озаботился этим за несколько недель, то очень маловероятно, что ты искаешь какой-то музей. Такое. Собралась ходить, мне предложили остатки кофе взять с собой. Такая вот очень стильная чашечка у Starbucks Reserved. Да. Спустились из Starbucks, здесь вот какая-то галерея. Слой. Что-то так. Абстрактная галерея. Ладно. Блин, ветер сильный такой. Чтобы вы понимали, какой у меня трэш в голове. Итак, мы пришли вот на вот эту вот улицу. Вроде бы она по TripAdvisor тоже туристическая, все такое. Тут мы еще не были в прошлой поездке. Поэтому посмотрим, что тут у нас есть. Традиционные сувениры. Какая современная тут церковь. Какие милые сумочки. Какая красивая шкатулка. О, можно купить себе здесь чехольчик. Пока тут мне по дизайну не особо впечатляет. Тут что-то симпатичное. Еще один веселый магазинчик. Даш, тебе нужен рюкзак? А сумочка? Блин, это похоже на кроксы с этими дырками, куда ты вставляешь такие штуки. О, мини-мод white. Прикольно.
это типа шоппинг-стрит. Не так я себе его представляла. Очень непонятно, но очень интересно. Не прислоняйтесь к стеклу. Интересно, почему у него такая шляпа и вообще какой-то еврейчик. Какая милота. Милота. Сколько шапочек. У кого-то еще Новый год в марте. Топаем в метро. Так тихо и приятно прям. Найс. Так. This is a vending device for single journey ticket. Наверное, вот Select это. the desired service. Please place your transit card. Please select the route to reload. Top up 5,000 won. Please enter the amount to continue. Ага. Давай, ставлю. Please wait until reloading is complete. Please remove the card once reloading is complete. Reloading has been completed. Take the traffic card and change. Все. Выходим из метро и вуаля, смотрите, какой красивый закат. И мы уже у отеля нашего. Как красиво. Итак, мы снова выползли, идем снова на Мидонг. У нас по плану зайти в два магазина, в Olive Garden и в Daiso, пошопиться и что-нибудь взять перекусить на Мидонге. Еще Даша уронила телефон, и походу нам надо еще купить будет новое стекло. А месяц все такой же тоненький, как вчера. Ну а мы идем в Daiso. Не знаю, надо нажимать или нет. Но я нажала. Прикольно, что здесь в конце улицы есть полосочки. И типа, если они зеленые, то можно идти. Если красные, то нет. Такой дубляж светофора. Какая здесь концептуальная стена входа в метро. Ну, а мы пришли в большой Daiso. Сколько здесь этажей? Сколько? Мы здесь оставим все деньги. Пойдем. Конечно, количество людей здесь впечатляет. Целых 12 этажей здесь. 11층입니다. Еще больше чая, бобу чая. Челленджи всякие на месяц прикольные. Ти-пати. Это что, патчи, чтобы не загорать? Маленький кондиционер. Удобно. Носочки для колес чемодана. Маленькие алмазные мозаички.
какие витражи, типа. Прикольно. О, какая прелесть. Это тапочек. Это, видимо, для тех, у кого коты или собаки отнимают тапки. Прикольно. Думаю, какую игрушку взять Каспару. Вот эту или вот эту. Пока склоняюсь все-таки к корн-догу. Господи. Снова носочки, в этот раз для стульев. Короче, когда были в магазине, тут какой-то public safety alert, видимо, кого-то разыскивают, очень интересно. Да, и покажи. Вот, Дашка себе взяла курочку, и там что-то в попе был. Итак, вот что мы купили. Тут разные магазины. Короче, давайте вам покажу. Это я уже показывала. Это какой-то пилинг-гель. Понравилось, что такие маленькие пакетики. До Олив Янга, кстати, сегодня не дошли. Очень устали. Может быть, завтра. Такую вот алкашку себе взяла Даша. Джим Бин с грейпфрутом. Мне кажется, это должно быть что-то прикольное. Далее она себе взяла какие-то кофейные орешки. Эй, ты что мне не сказала, что такие были? Придется у тебя взять. Так, дальше Даша взяла себе вот такие вот штучки, клипсы для бумаги. Я взяла Касперу игрушку, корн-дог. Далее взяла себе какой-то такой вот клубничный десерт. Еще банановое молоко. Еще банановое молоко. Взяли себе по пачке таких вот чипсиков. Тут у нас нарисован трюфель, креветка. В общем, что-то такое типа лакшери. Даша взяла себе капсулы гейшу кофе. Гейша — это очень высококачественный вид зерен. Такой, я забыла, как называется, но, в общем, классно, красиво, как блестит. Далее Дашка себе взяла вот такие бутылочки кофе, аж 3 штуки. Не знаю, почему 3, может быть, она их уже пробовала раньше, и ей понравились. Даша сказала, что там была акция 2+1. Она взяла, что это за страна-то нарисована? Это, наверное, Колумбия, а вот это Бразилия. Я себе взяла яичный сэндвич. Даша взяла себе доктор Пеппер. Взяли, как обычно, еще больше кофе. Из новиночки это Iced Vanilla. Вот еще кофе, еще молоко. Я себе взяла снова онигири с тунцом и майонезом. Так, что еще не показала вам? Это Даша себе взяла вот такой набор шампунь и кондиционера на весь год. С прошлой поездки таким пользовалась. Ну, ей нравится. Я себе взяла такой лимонад из муската, винограда. Наверное, это лимонад. Может, это водичка, не знаю. Так, что еще вам не показала? Еще взяла 2 таких вот холса. Один задолжала Дашке, второй взяла себе. Ну, как-то так. В основном у нас такие гастрономические покупки получаются. Но, собственно, это в том числе то, зачем мы сюда приехали. В Дайсо особо ничего мы и не купили. Так, по мелочи я вам показала. Ну, надеюсь, до Олив Янга дойдем завтра, потому что сегодня устала. А там 2-этажный большой Олив Янг, и хотелось бы как-то силами туда пойти, а не уже на последнем дыхании. Ну, на сегодня все. Отдыхать.